Ты дружишь с Лол ложкой? Ну, мы не общаемся, но, типа, если я приеду в Питер, я могу написать, типа, погнали, пожрем, и я уверена, что не откажется. Ты стримерша или стримерка? Да называй меня как хочешь, хоть хуй с горы. Я знаю, как обращаться с этим дерьмом. Никто не владеет клитором, как я. Все мужики так говорят, и все пиздят. Здорово. Здорово, ребята. Здорово. Помните меня, а? Это ж я. Сережа Безруков. Ладно, слушайте, пацаны. Только поймите меня правильно. Здорово, братья! Здорово. Пораньше, да. 2 минуты в кредит получается. Почему так рано? Потому что почему бы и нет. Плюс к тому вечером, скорее всего, мы поедем пить пивко. Саш против хоть, он что-то загрустил. Да, Саш против. Да ты чё, он как слышит слово пивко, у него сразу настроение поднимается. Так что все норм. Подожди. Прот, подожди, пожалуйста. А можешь так, чтобы твое лицо было видно? Смотри. Пивко. Пойдем пить вечером пивко. Видите, я говорю? Оля, там пивко привезли, надо расплатиться. Оля! Там пиво приехало, нужно заплатить. Около 10 часов вечера некоторые шахтеры Быстрее идем со продолжали мной. предпринимать. Это очень важно, вопрос жизни и смерти. Понимаешь, если пивко не едет к шпроту, то шпрот едет к пивку. Смотрите, шпрот паразит, у него на лбу написано. Гулять? Это ёбарчине. Это папа мой. Мой батя. Угу. Так, скучали несколько дней. Я тоже, ну, как? Если вдруг кто не знает, как я провела свои 4 дня выходных. В понедельник я вообще нахуй не помню, чем я занималась. У меня понедельник просто выпал из жизни. И от этого ощущаю, как будто, я не знаю, я совершаю какое-то преступление. Я настолько привыкла, что я там либо стримлю, либо фоткаюсь, либо еще что-то делаю, что я уже не знаю, как отдыхать. Во вторник мы поехали на 3 фотосессии. Вот, как бы я очень люблю сниматься у фотографов, там всякие образы, вся хуйня, но я абсолютно не умею все это организовывать, поэтому я попросила Диану, чтобы она там нашла фотографа, нашла локацию, нашла образ, нашла визажист, типа она мне все делает под ключ, а я просто приезжаю и такая, вот. И, короче, мы поехали, значит, сначала снимались рядом с какой-то церковью, там была усадьба такая заброшенная, то ли Быкова, то ли хуй пойми какого, вот, а я была в кроссовках, ну, то есть я туда поехала в кроссах, и я что-то не учла, что мы будем сниматься там во всяких платьях и так далее. Я вообще не взяла с собой никакую обувь. А одно платье, оно короткое, оно не закрывает ноги. Вот, и в итоге мне пришлось сниматься босиком. Ну не будешь же ты в платье такой, знаешь, которое а-ля такая викторианская эпоха, сниматься в кроссовках. Ну вот, поэтому пришлось сниматься босиком. Самое охрененное было вот в этой усадьбе, это котик. Господи, это просто, это такая прелесть. А у меня же аллергия на котов. И соль в том, что вот почему-то вот здесь вот аллергии у меня нет. То есть кисть, ради бога, трогай котов сколько угодно. Но не дай бог, котик попадет вот на предплечье. Ёб твою мать, я вся просто, я начну чесаться как не в себя. Вот, потому что, ну, аллергия у меня. А котики же они такие, ты их начинаешь чесать, и они вот так вот головой поехали, и я просто, знаешь, я смотрю, да, котик, ты давай тут поаккуратней, не заходи за границы. Там вообще, то есть, как закрыта эта усадьба, то есть там гулять можно, но на, вот там, как это называется, на балюстраду заходить нельзя, там все это закрыто-перекрыто, все это, в принципе, стоит уже в руинах, там, знаете, окна, двери заколочены просто какими-то деревянными штуками. И там еще очень классно было, вот, значит, стоит вот это основное здание усадьбы, которое, видимо, раньше было жилое, и вот ты с него выходишь, и там такой, знаешь, буквально там через небольшой тротуарчик, там такой склон вниз, и вот ты смотришь на этот склон, и так и хочется, знаешь, лечь на бочок, и вот так вот катиться с него. Блин, но я сдержалась, как бы, я была в арендованных платьях, и я не хотела платить, скажем так, за то, чтобы их запачкать. Потом, короче, поехали в поле. И, с одной стороны, мне больше всего понравилось, потому что там образ был еще такой, знаешь, типа белый паричок, такое платье белое, и все.
знаешь, цветочки, хуёчки, все нежно, мило, классно. Но, блядь, там миллиард жуков. Это просто обычное поле посреди, вот, собственно, трассы. Поля такие, знаете, русские. Вот. В итоге ты потом начинаешь сниматься, а по тебе просто вот миллиард жуков, они у тебя везде. По реке, под платьем, по рукам, по ногам, везде. Они в кроссовках. Ну, то есть ты просто собрал всех жуков на свете. И ты вот, мы там, значит, лежим в траве, я такая, знаешь, типа вся из себя ми-ми-ми, а про себя думаю, блядь, по мне какая-то мразь ползет по ноге. Вот, ну, в общем, был забавно. И меня всю искусали, всю абсолютно. Если, в принципе, я сейчас захочу съемку обнаженной, вдруг, то фотографу придется, наверное, потратить часа 3 только чтобы замазывать все мои укусы насекомых, потому что они Чего вы думаете, я в леггинсах сейчас хожу, а не в шортах, потому что у меня все ноги искусаны, вот, все расчесано, потому что я уже не могу, хоть как-то спасает, у меня есть такой гель алоэ вера, хоть как-то он успокаивает, ну, блять, я постоянно сейчас живу и такая, господи, у меня все чешется, ужасно, ужасно, и вот я все жду, когда они начнут проходить, причем это, скорее всего, не комары, потому что комаров там и не видела, это вот, типа, жуки какие-то. И теперь я рассказываю про нашу первую фотосессию. Мы приехали, короче, рядом с усадьбой вот этого вот Быкова, или как она там называется, не помню уже. Есть церковь, очень красивая, такая тоже достаточно потрепанная жизнью, то есть видно, что она очень старая и так далее. Но она очень красивая и такая достаточно необычная. А как бы эта церковь, она входит, знаете, в списки из разряда там лучшие места Подмосковья, где можно там провести фотосессию. Ну, типа там, знаете, фото-места Подмосковья. Мы туда приезжаем, начинаем фоткаться, и, короче, подходит к нам какая-то, ну, я не знаю, кто эта женщина, и говорит, а что вы здесь фотографируете? Здесь нельзя вообще-то. Без ебаных стрелочек на глазах ты пиздати. Ну, вот а мне кажется, что нет. Вот, я не могу себя воспринимать без стрелок. Я без стрелок не хочу из дома выходить. И, короче, там, помимо вот, там, значит, вход в церковь вот так, и от входа есть еще вот так вот 2 внешние лестницы на такой верхний балкончик. Вот, а на этих лестницах было бы очень круто сфоткаться, но они закрыты. Мы спросили... Ой, сейчас я курьер. Да, ставьте, я сейчас заберу. Повелитель клитора. Хорошо, и вам, Запомните, до свидания. Вашу мать. Сейчас я это заберу лицо. Там, где клитор. Там, достав вашу очков. мать. Это лицо. Я знаю, как обращаться с этим дерьмом. Никто не владеет клитором, как я. Все мужики так говорят, и все пиздят. Так вот. Значит... Значит, фоткаемся мы дальше. Мы решили попросить, типа, а можно открыть эту лестницу, чтобы на лестнице пофоткаться. Мы подходим к этой бабе и спрашиваем, можно открыть лестницу? Она говорит, можно, но вы тогда должны сделать, типа, пожертвование на храм, все дела. И она дальше говорит просто, знаете, фразу, которая стала мемом дня. Ну, хотя бы 3000 рублей. По минималочке возьмем, и то просто вот по старой дружбе. 3000 хотя бы. Да, у меня просто в машине, у меня реально как бы у меня с собой в рюкзаке как бы был 5000 рублей. Проблема в том, что я взяла с собой другой рюкзак. И у меня не было 5000 рублей, и у нас ни у кого не было налички. А как-то подходить и спрашивать, типа, а можно с карты? А переводом на карту? Блять, просто понимаете, 3000 рублей... Блять, в храме, как будто это, знаете, люди обычно и так и приходят и дают. И я говорю, типа, сейчас мы сходим до машины, возьмем деньги, переоденемся и придем. Он такой, да, давайте. В итоге мы приходим к машине, я понимаю, что я взяла с собой другой рюкзак, и что у нас ни у кого нет налички. И мы такие, типа... Run. Валим нахуй! И уехали. Ты бы спросила, почем будет снять порно прямо в церкви. Думаю, за хороший прайс Бог отвернется на пару часиков. Я, конечно, не хочу кого-то оскорблять, но, блядь, это просто, знаешь, какая-то такая коммерциализация. А как же вот это ваша
Типа, не знаю, не милосердие, а вот добродушие. Вот чему вы учите в ваших церквях? Жесть, челы. А вы пробовали возразить-то? Нет. Они простые люди, такие же уебаны, как и все мы. Пытаются нагнуть тех, кого можно нагнуть. Они не бог. Нет, мы не выпендривались, потому что я, в принципе, типа, я не умею спорить с людьми. Особенно в реальной жизни, когда мне могут дать по ебалу, знаешь ли. Вот. Поэтому, как бы, я решила, что ну нахуй. Я говорю, я готова была заплатить трешник, типа. Но потом оказалось, что я взяла с собой другой рюкзак, и мы решили... Ну и в пизду в целом. А с чатом споришь. А что ты мне сделаешь? Ты мне поебалу можешь дать, Владка? Ты вот скажи мне, ты мне можешь вот, блядь, в чате дать поебалу? Нет? Так завали ебало. Что за тревога вчера ночью была? Короче, рассказываю. Значит, я сейчас ложусь довольно рано, типа часов в 11, в 12. Вот, там, то есть к часу я уже сплю 100%. И значит, что-то я лежу, листаю Алиэкспресс, Шпрот там стримит свой РДР, что-то там вечно орет, что-то. Тут, знаешь, типа краем уха начинаю слышать что-то, думаю, блядь, опять Шпрот что-то включил у себя, какая-то хуйня у него там. Думаю, блядь, что вообще можно стримить в такое время? И потом я прислушиваюсь и такая, типа... Не впаду. Думаю, надо послушать, как там Шпрот отреагирует. Может, у него там, я не знаю, у него там какой-нибудь пожар. Может, он видос какой-нибудь смотрит, да? Вот. Потом лежу, минуту-полторы. Слышу, эта хуйня продолжается. Знаешь, такая выхожу в коридор. Думаю, может, это, знаешь, там из соседнего корпуса где-нибудь или еще где-то. Такая, нет, вроде у нас. Подхожу к Шпроту, а я никогда в жизни не слышала в домах пожарку. Я никогда не слышала, что есть такие объявления. Я подхожу к Шпроту и говорю, чувак, там пожарная тревога, говорят покинуть помещение. А я в трусах еще, понимаете? Ну, типа, я уже почти сплю. Вот. Пошла, там надела леггинсы какие-то. Я говорю, типа, ладно, пошли. Встретились, наконец, с соседкой своей. А то мы здесь вообще соседей не знаем. Кстати, помните, я рассказывала, что у меня в подъезде живет какой-то арабский летсплеер. Мы в итоге видели его, но, вернее как, мы видели большое количество арабов, и кто-то из них был летсплеером, скажем так. Нет, это не учебка была. Это было лучше. Значит, мы все вышли... И в какой-то момент, значит, выходит представитель, собственно, ЖК. Все нормально, все уладили, просто кто-то решил покурить кальян дома. Я не знаю, как нахуй нужно курить кальян, чтобы сработала пожарная сигнализация. Ты знаешь, ботокс или как? Что-то лицо сильно изменилось. Что случилось? У меня исправился прикус, то есть у меня челюсть выдвинулась вперед, так как она должна стоять. Раньше у меня нижняя челюсть была дальше, и из-за этого у меня были очень серьезные проблемы с суставом челюстным. Вот, то есть теперь челюсть, она впереди, у нее уже типа, правильное примерно положение, то есть сейчас у меня еще зубы встают на место. Вот, и из-за того, что челюсть выдвинулась, у меня, естественно, изменилось лицо. Типа мне все говорят, что у тебя щеки больше стали, а по-моему, наоборот, они стали меньше. Но, опять же, у нас разное восприятие. У тебя ебало кривое просто, может, еще не придрочилось. А как я могу придрочиться к своему кривому ебалу? В целом оно у всех кривое, потому что мы все асимметричны. Ну, то есть, грубо говоря, у каждого из нас ебло кривое. В ту или иную сторону. Мы все, знаешь ли, не то чтобы в фотошопе нахуй деланы. Мы, мягко говоря, деланы в пизде. Но самая соль в том, что если брать абсолютно симметричные лица, вот когда берут в фотошопе и отзеркаливают половину лица, и то есть делают абсолютно симметричное лицо, оно нам кажется некрасивым. То есть мы, типа, знаешь, как-то по асимптоте стремимся к симметричности лица. Мы вроде хотим, чтобы ее было много, но не полностью. И это самое забавное. По поводу симметрии, у меня была пиздатая мордашка после аварии, у меня была сломана скуловая кость, после заживления одна щека перманентно опухшая. Знаешь, у мамы был микроинсульт год назад, и у нее сейчас лицо, перекошенное, то есть у нее левая сторона тела, не только лицо, но и
рука, нога, они стали намного слабже. И она по этому поводу дико переживает. То есть она у меня была пару раз на стримах. Мам, помахай рукой. А я не вижу никого. А вот, это мы уже в телевизоре. Да. Да. Прав. А они вот сидят, вон, в чатике. И вот с такими там заболеваниями, как бы люди вообще откидываются от микроинсультов. А у меня у мамы прям огромное количество всяких заболеваний. Вот, и я вот просто пытаюсь ей донести, что, типа, блин, будь благодарна за то, что ты все можешь делать, и у тебя просто это, знаешь, скажем так, косметический дефект. И вот то же самое к тебе, типа, блин, знаешь, если у тебя была авария, которая задела твое лицо, будь просто рад, что оно там не попало тебе в глаз, типа, ты мог, не знаю, умереть от этого. Ты, знаешь, лучше, что у тебя будет одна щека опухшая постоянно, чем если бы ты остался без зрения. Просто надо как-то фокусироваться на том, что, знаешь, могло быть и хуже. Вот и все. Типа у меня, я думаю, типа многие замечают, что у меня есть перекос в мимике. Это случилось после операции. И у меня после этого, ну, то ли нерв был задет, то ли еще что-то, то ли, может, потом на лекарства не очень правильно отреагировал организм. Вот, и у меня в итоге вот такой типа перекос с 17 лет получается. Ну, хуй с ним, могло быть и хуже, наверное. По какой сегодня цене девушка? 50 рублей я твоя, как говорится. Где акулка? Акулка, возможно, когда-нибудь придет на стрим. Где-то зеленеет трава, где-то ярче светит солнце, где-то море и жара. Скоро все вернется. Джиджи, мне умный, да, мой друг. Просто посмотри вокруг, ты увидишь, как разомкнется замкнутый круг. Делай, Джиджи, делай бэк, это самый лучший дэнс. Ну же покажи им всем, поднимай свой кэш. Еще раз делай, Джиджи, делай бэк, это самый лучший дэнс. Ну же покажи им всем, что такое Джиджи бэк. Ладно, челом, мы на сегодня будем заканчивать, потому что нам сейчас ехать бухать. Поэтому спасибо всем огромное за сегодняшний стрим. Вот, все, давайте, всем чмоки. Муа!